Це приєдналися до масштабного концертного туру Ми єдині. Свій виступ на центральній площі міста українські та російські гурти Скайбрати Карамазавичаїв та інші присвятили початку 70 річчю визволення України від фашистських загарбників. Організатором всеукраїнського концертного туру Ми єдині виступила міжнародна громадська організація День хрещення Русі. Кажуть, їх об'єднала ідея збереження історичної пам'яті та правди про визволення України, а також розвитку молоді почуття патріотизму і любові до усіх слов'янських народів. Так спомнів. о той войне страшной, которая была не только для того, чтобы жить в прошлом, а для того, чтобы больше никогда таких войн не было. И особенно это актуально сейчас, когда политически существуют разные точки зрения, но ну, одни считают, что нужна интеграция на Восток, другие на Запад. Мы считаем, что это дело политиков. Они принимают решения, несут за это ответственность. Мы, обычные граждане, которые можем себе позволить уже сейчас проводить подобные мероприятия сами, без чьей-либо поддержки, хотим, чтобы какое бы ни было принято решение сверху, это никогда не разрушало наши души и сердца. Чтобы никогда украинец не мог плохо говорить о русском, о русском украинцам или о Беларуси. О Беларуси. Мы хотим, чтобы в нашем, ну, те народы, которые живут сейчас, помнили, что в те сложные периоды исторические, когда было тяжело, они объединялись и побеждали. И сейчас, что бы ни было завтра, мы должны это помнить. И война как ничто помогает вспомнить тот факт. Я бы хотел, как бы там, насколько, вот, чтобы вот эта память о наших отцах, она также была не только памятью, но и нашей проекцией в будущее. Мы, поэтому и назвали свой тур «Мы едины», Можна було б сказати, вопреки всьому, ми єдині зараз, ми були єдині і будемо єдині, як би не розвивалися історичні забуття. Музиканти спільно з організаторами туру закликають не викреслювати із нашої пам'яті події Великої вітчизняної війни та шанувати людей, які виборювали для нас мирне небо. Все дуже просто. 70 років тому назад. Молодежь, может быть, это меньше знает. Мы, люди, же, у которых седые головы, начинаем, начинаем понемножку сидеть, конечно же, помним из рассказов наших непосредственных родных, дедов наших родителей. 70 лет назад началось освобождение Украины. Вот всматриваясь в то время, читая книги, фильмы, общаясь с огромным количеством в моей жизни было участников той войны, Сейчас понимаю, насколько это важно, и важно именно сегодня и для молодежи. Поэтому наши все действия очень простые. Володя, я, Влад Ряшин, многие помнят, телеканал Интер, Валерка Кочегляев. Мы все собрались и говорим, ребят, ну есть ряд бизнесменов, которые вместе с нами. Это и проекты Крещения Руси, которые мы делаем, и сегодняшний проект. Нужно говорить на эту тему, нужно выходить на площади, нужно включать наших коллег, известных, любимых в народе людей. Поэтому перезвонили вот из россиян, знал, что многие в турах, перезвонил, успел, Володя Шахрину, и просто с работы его снял, потому что по России у них сейчас огромное количество работы. Я говорю, Володь, если можно, вот давай проедем по городам Украины, он расскажет, почему он здесь сегодня, он сам расскажет. Поэтому. В этом вы сегодня увидите, в концерте, кроме непосредственно концертных номеров, мы будем на эту тему, конечно, каждый говорить от себя, будет несколько роликов на тему истории войны, победы, великой победы. В этом нет никакого второго дна, потому что с ужасом, вот сегодня четвертый день, три прекрасных концерта были в Севастополе, в Одессе, в Херсоне заходишь на какой не хочу их рекламировать совершенно, заходишь на какой-то интернет, люди звонят, взволнованные, а говорят, что вас эта партия проплатила. Те говорят, а вас говорят это. Я говорю, ребята, ни партии украинских, ни Вашингтона, ни Кремля в этом нет. Это вот, просто мы еще не привыкли к тому, мы привыкли к словосочетанию э, народной дипломатии, но мы совершенно не привыкли когда-то делаться на таком уровне, да. И вот сегодня эта площадь будет полная в Черкасах. Я надеюсь, что Кисерей Борисович, знаю ваш график, что вы еще в Золотоношу сегодня едете, но мы все равно вас будем ждать. Вот. В этом, ребят, все настолько искренне и просто. Мы будем говорить о победе, мы будем говорить о нашей родине, мы будем говорить о той земле, которая полита кровью наших предков, в которой они сейчас лежат и в которую мы ляжем тоже со временем. Поэтому все очень просто и очень прошу делать на этом акцент. Это совершенно чистый народный проект. Мы прекрасно понимаем, что мы самостоятельное, независимое государство. И что есть какие-то вещи, которые нас разъединяют. Да, у нас могут быть разные взгляды там, на цены на газ или разные взгляды на какие-то исторические персонали. Но при этом есть те вещи, которые нас объединяют вместе и вычеркнуть это в нашей истории, в нашей памяти. Невозможно. Это Великая Отечественная война. И она для всего мира... Вторая мировая, а для нас она все равно должна быть Великой Отечественной, потому что все эти народы вместе тогда были Единым Отечеством и защищали свое Отечество вместе. Из уважения к этим людям, из уважения вот к этому периоду истории, который у нас общий, то есть нельзя обмануть друг друга и сделать так, чтобы через, через 50-70 лет сказали, что у нас и этого общего пускай истории не было, он есть этот кусок истории, и за него не стыдно, и им стоит гордиться, и То есть, не надо скрывать этих чувств, что мы действительно гордые, мы благодарны люди, я как завороженный смотрю на эти ордена и медали, и сразу вспоминаю ордена и медали, которые у меня лежат дома, дедовские моего. Вот. Поэтому здесь нет никакой политики, у нас на сцене нет ни одного... От политического лозунга ни одной какой-то забрендированной политической партии никаких вещей мы просто играем музыку создаем хорошее настроение и говорим слова благодарности тем в общем-то мальчишкам и девчонкам которые 70 лет назад сделали так чтобы мы могли сегодня здесь в черкасах на площади петь песни все в 41 году выпуск мальчиков что в Киеве, в Полтаве и так далее и так далее. Пошел на войну, причем все были добровольцами и в, и в полном составе. Весь выпуск 41 -го года пошел на войну. А теперь поднимите документы и посмотрите, кто, кто вернулся из выпуска 41 -го года. 20 все погибли, сами пошли на войну, сами, и, и защищать не, не, не НКВД, не режим, а защищать маму свою, дедушку, сестричку. Самі башні водаці є подіб. Джуліан Томас, англійський виконавець авторських пісень у стилі джаз, був вражений, коли дізнався від своєї дружини українки всю правду про велику вітчизняну війну. Говорить в Англії на роках історії всі факти перекручують, а подвиг радянських солдатів його настільки вразив, що музикант написав про це пісню і відзняв кліп. To be invited to uh, Cherkassy to help with these celebrations this uh, I wanted to say that in England we are told how the English and the Americans won the Second War. Uh, The, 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 of the Russian and Ukrainian people, maybe we would still be fighting. фашистну потом читає історії, я понял, що без храбрості, без русских и українських ребят всего, війна бы до сих пор может быть, що продолжалась. Таку увагу високо цінують очевидці страшних подій 41-45 років. Ветеран війни та учасник параду перемоги у Москві 1945 року Олег Чернишов подякував присутнім за те, що сучасне покоління не забуває його військових побратимів. Время не власне, воно уходять. Уходять ветерани. Кожний рік, кожен місяць, кожен час, кожен день ветеранів становиться все менше. А це значить, що все ляжить на плечі молоді, які сьогодні. делается так много, чтобы они стали настоящей сменой. И с вашего позволения, я еще две минутки возьму, Сергей Борисович, позвольте мне прочитать стихи, которые я посвящаю вот этому великому событию, на днях, которое будет состояться освобождение Черкашины, освобождение Украины от немецко-фашистских захватчиков, да и приближается 70-летие победы в Великой Отечественной войне. Я никак не могу пройти мимо этого, когда природа пробуждается и с новой силой все живет. А мне все чаще вспоминается далекий 45-й год. Его победный зал поруги взорвал ночную тишину, и лишь тогда мы ощутили, какую вынесли войну. Какой ценой мы заплатили за этот светлый майский день? В нем черный пепел от пожаров, сожженных сел и деревень. В нем слезы вдов и боль утраты о тех, кто не пришел с войны. Кто отдал жизни молодые за то, чтобы только жили вы, за то, чтобы жили и любили. Простили хлеб, детей растили и были памяти верны. Чтоб мирным было наше небо, чтобы больше не было сирот. Вот почему я вспоминаю сегодня 45 год. Дорогие... У свою чергу голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуп наголосив, що подібний захід гарний привід нагадати молоді про значення перемоги і людей, які за неї боролися. За його словами, проведення концерту у Черкасах не є випадковість, оскільки Черкащина це козацький край, з якого починаються витоки героїзму. Тому ветерани у нашому краї завжди у шані. І не на слові, а на ділі. Скільки уваги, скільки заботи. Відсмачі на каноні. 9 мая нас каждый раз приглашает администрация в Парк Победы, где мы встречаемся, где нас спрашивают, какие у нас нужды, как мы живем, что у нас, как у нас. Именно вот в этом чувствуется забота. Но еще мне совсем недавно вспоминает Сергей Борисович, наша встреча ветеранов и войны, и труда в Дворце Дружбы Народов, когда вы вручили ключи от легковых машин, инвалидам войны. Преподнесли добрые, хорошие подарки. И даже здесь же вы поздравили, вручили сертификаты и матерей героинь с их великим вот делом. Что они действительно матери, героини. Но и я никак. И мы все ветераны, вот черкащины, которые люди присутствовали на этой встрече с вами. Я до сегодняшнего дня, как, дня никак не могу понять. Как вы сумели, как вам удалось на эту встречу пригласить таких двух, ведь, ну, корифеев нашего искусства, это Яна Табачника и Иосиф Кобзонов. Господи, это была для нас полная неожиданность, с каким концертом они выступили, когда вы их представили, с каким концертом они выступили, и мы услышали музыку нашей молодости. Мы услышали песни нашей юности, нашей молодости. Это был незабываемый концерт. Ну, наш, ну, Сергей Борисович, наш маленький город Черкассы. И вдруг попад... два таких великих человека приехали и дают для нас концерт. Ну, вы знаете, низкий поклон вам за... только, даже за это только низкий вам поклон, что это сделали. Голова областной державной администрации Сергей Тулуп наголосивший что вшанувание героев и створення для них достойных умов життя – это приоритет влади. Так за його словами, за останні три роки понад 167 ветеранів отримали ключі від автомобілів. Ще майже 6 тисяч ветеранів забезпечили санаторно-курортним лікуванням. Вперше за два останні роки ветеранам виділили 27 квартир. А днями обласна влада долучилася до організації масштабного концерту. Ми єдині Сергій Борисович, Я вам ще й благодарен за те, що мало того, що так посаді розрішили. В Черкаській області сьогодні прекрасна телевізійна телевізіонна техніка. Смотрі хороша ПТС, Сьогодні що в області люди зможуть тові по концерт. телевідіокансерм. Падом большому Борисович, вам за это. сам же Концерт пройшов на вищому рівні. На соборній площі облаштували величезну сцену, подбали організатори і про безпеку відвідувачів. Їх спокій вартували правоохоронці. На сам же концерт люди почали збиратися заздалегідь. Організатори кажуть, що мета цього концерту це розвиток почуття патріотизму і любові до батьківщини. Як ви гадаєте, після цього концерту ви станете більше любити батьківщину? А можливо, зараз хтось дуже сильно любить батьківщину і просто прийшов на цей концерт. Можливо, так можливо, хтось буде дійсно більше любити. Все можливо, а скажіть, ви для чого сюди прийшли? Ну взагалі? Підтримати цю дату, те, що люди пам'ятають. У мене, мабуть, дід був учасником Великої Вітчизняної війни. І, до речі, я є вихователем черкаського комерційного технікуму. Я привела дітей, щоб вони все-таки пам'ятали, що була така подія, як Велика Вітчизняна війна. Своїх улюбленців Черкаська публіка дочекалася вже надвечір. Одним з перших на сцену вийшли учасники українського гурту Скай. Під гучні оплески над соборною площою лунали їхні хіти. глядачам демонстрировали видеоролики про великую перемогу. У нас есть единое, великое, героическое прошлое, в котором благодаря именно единству и сплоченности народов удалось достичь победы в Великой Отечественной войне. Победить мировой нацизм, жертвами которого стали миллионы русских, украинцев, белорусов, евреев, молдаван, грузин и десятки других наций памятниками которым усеяна наша земля, и поэтому мы обязаны строить и общее настоящее.